Добрый день! Сегодня будем менять так называемую таблетку в пеногенераторе. Заказал это все на Озоне, пришло достаточно быстро. Сетчатый фильтр таблетка для пенной насадки парогенератора. Одна штука. Поставщик фирма Рост. Город Белгород, улица Славянская, 15. Удивительно. В нашем городе уже делают такие вещи. Так, ну что, значит, таблетка новая у нас есть. Почему решил, собственно говоря, ее поменять? Потому что уже, скажем так, пена еле течет из пеногенератора. Как правило, забивается эта таблетка накипью, другими вещами. И, соответственно, у вас нормального пенообразования не происходит. Помимо этого, ВДшкой обработаю вот этот кран, поскольку он достаточно тугой. Ну, начнем. Так, для начала снимаем насадку. Для этого вот здесь есть штифт. Аккуратненько его выдавливаем. Достаем и откладываем. Так, снимаем ее. Кладем отдельно. Дальше нам необходимо снять сам кран. Для этого откручиваем отверткой винт. Убираем его, складываем. Теперь ключом на 17 откручиваем. Открутилась вместе с этой гайкой. Ну ничего страшного. Вот он у нас клапан. Как видите, весь в окислениях. Я планирую его просто обработать немножко ВДшкой и, соответственно, поставить. Так, пока он у нас пропитывается, будем разбирать дальше. Значит, теперь для того, чтобы добраться до этой таблетки, она стоит вот в этой части, уже непосредственно на выходе воды и пены. Нам необходим будет ключ на 22. Откручиваем, параллельно смотрим, чтобы вот эта уплотнительная резиночка была целая. Вот она, наша таблетка. Значит, поскольку здесь перед выходным отверстием, между выходным отверстием и таблеткой нет ничего, ее в принципе можно, если она так у вас не достается, можно выдавить через выходное отверстие. Аккуратненько вставляете тоненькую отверточку и немножко, оп, все. Главное не повредить вот эти пластинки. Так, собственно говоря, вот мы ее достали, и в принципе, я не знаю, сфокусируется камера или нет, но здесь мы можем увидеть, что полости уже подзабиты. Вот, поэтому мы ее откладываем в сторонку, берем новую, процесс производим обратно. То есть ее аккуратненько сюда вставляем. Она в принципе сюда должна входить очень плотно. Для этого берем подходящего размера отверточку и потихонечку ее туда поджимаем. Аккуратненько. С 4 сторон. Как бы подсаживаем ее туда. Вот видите, как она, какое положение занимает. Все, в принципе, она села. И все в обратном порядке собираем. Смотрим. Отверстие, чтобы было ничем не перекрыто. Оно светится насквозь. Если все в порядке, возвращаем все в обратном последовательности. Так. Рекомендую здесь затягивать легонечко, поскольку резиновое уплотнение есть. И от души тянуть не надо. Подтянули.
теперь наш промазанный регулировочный клапан вставляем обратно. Затягиваем ключом на 14. Перед этим необходимо его полностью выкрутить. Вот так. Максимально. Чтобы у нас мы не согнули остальные. И подзатягиваем. Теперь садим вот эту гайку на место. Она затягивается ключом на 17. Так. И возвращаем на место ручку регулировки. Не забываем зафиксировать ее винтом. Придерживаем, затягиваем, пробуем прокручивать. У нас после такой смазки у нас клапан стал шевелиться гораздо проще и мягче. Вот. И, собственно говоря, возвращаем насадочку обратно. Аккуратненько смотрим, чтобы здесь она села на свое место. Вот она подсела. Проверяем. Все, она регулирует. И, соответственно, теперь нам надо вернуть обратно этот штифт, который ее, собственно говоря, и держит. Вставляем. Все. Обратно возвращаем насадку на колбу. И можем снова пользоваться и отмывать свои автомобили. Всем спасибо за внимание. Нажимайте кнопку в топ, если понравилось. И всего доброго, до свидания.